Знаете, у нас, когда был последний раз пост и молитва, была одна из тем поста, но тема поста была общее личное свидетельство, и была тема одной молитвы «Свидетельство без слов». Ну и когда мы эту тему предлагали, тоже были разные реплики. Кто-то сказал, что это самое легко свидетельствовать без слов, а кто-то говорит наоборот, это самое трудное. Хотя я склонен, что это на самом деле самое трудное. Свидетельствовать о Христе, о вере в Бога без слов. Самое легко это словами. Очень, это самое легко словами. Ну, хотя в жизни разные бывают ситуации, и все мы могли сталкиваться с разными такими очень противоречивыми ситуациями. И я хочу сейчас порассуждать на тему, как свидетельствовать без слов. Конкретно мысль это взята из одного текста Священного Писания. Значит, я его сейчас прочитаю. Как бы, когда мы делали тему поста, то это несколько текст вырван был из контекста. По контексту это место, фраза эта находится, первое послание Петра, 3 глава, с 1 стиха и дальше. «Также и вы, жены, повинуйтесь своим мужьям, чтобы те из них, которые не покоряются слову, житием жен своих, без слова приобретаемые были». Вот здесь выражение конкретно относится, когда муж не покоряется Слову Божию. Ну, мы привыкли говорить муж неверующий, а верующие мужья покоряются Слову Божию. Тоже бывают ситуации, когда верующий муж, но в каком-то вопросе, аспекте жизни не покоряется Слову Божию, хотя верующий, и сильно будет доказывать, что верующий и так далее. Но ситуации в жизни бывают такие. Ну и дальше здесь по контексту я прочитаю. «Когда увидит ваше чистое богобоязненное житие, да будет украшением вашим не внешнее плетение волос, не золотые уборы или нарядность в одежде, но сокровенный сердце человек, в нетленной красоте кроткой молчаливого духа, что драгоценно перед Богом. Так некогда и святые жены, уповавшие на Бога, украшали себя, повинуясь своим мужьям. Так Сара повиновалась Аврааму, называя его господином». Вот здесь пример Авраама и Сары. Авраам, с одной стороны, назван отцом верующих, первым верующим, а он всегда повиновался Богу или нет? Ну, здесь взят один случай в жизни его был. Он не повиновался Богу. И чтобы сохранить свою жизнь и как-то пожить более комфортно, спастись от голода, он не пошел путем веры, повиновения Богу, путем веры, молитвы и посвящения себя, что Бог усмотрит, а решил спастись по-человечески. В Египте не было голода, в Египте все было хорошо, и он пошел в Египет. И вот там ему пришлось, знаете, идти на компромисс. На компромисс с грехом, с духом Египта. Пришлось ему, чтобы выжить, назвать жену свою сестрой, отказаться, что она жена. Понимаете, что? И через это жену забрали. Понимаете, то есть он не повиновался Богу. А что делает Сара? Вот муж грешит, жене что надо делать? Обличать или нет? Трудный вопрос. Понимаете? Трудный вопрос. И жене надо, варианты обличать, так сказать, говорить, что ты не прав, что ты делаешь грех. Или наоборот, защищать. Или, третий вариант, самый, наверное, проще, молчать. Легче всего молчать, потому что не сделаешь грех. И вот, видя, судя по всему, понимаете, что... Как вы думаете, потом Сару спрашивали, он муж тебе или нет? Конечно, спрашивали. И не один раз. И, наверное, всячески спрашивали и допрашивали, так сказать, потому что я думаю, что были подозрения у всех тех служб, которые забрали.
Там же, знаете, вот мы привыкли, в нашей стране КГБ есть, которая, там в Америке ФСБ есть, и там в России соответствие службы. И тогда же они были, и они спрашивали, и что Сара сказала? Сара сказала то, что сказал муж ее Авраам. Правильно сделала или нет? Тоже трудный вопрос. Это все вопросы трудные, на которые, понимаете, братья и сестры, нельзя говорить «да» или «нет», потому что мы скатимся в очень сильный фанатизм. В жизни такие бывают ситуации, и иногда это может быть «да», иногда может «нет». Но здесь самое главное, знаете, что Сара не сделала греха, Бог вмешался. Бог вмешался, потому что Сара не сделала греха, и Бог защитил. Понимаете, если бы Сара еще сделала грех, и все. И обычно в семье муж делает грех, жена что делает? Ну, самое простое, обличает. Обличает, а по-простому это скандал. Скандалит, и скандал заканчивается тем, что муж грешит, жена, обличая, призывая не грешить, тоже делает грех и теряет Бога, и теряет, как вам сказать, мир с Богом, добрые отношения с Богом, и помощи нету. Никакой нету. Так вот здесь приведен пример, вот этот один случай, что муж, будучи верующий, можно сказать, идеально верующий, но однажды он поступил неправильно, и вот Сара, повинуясь ему, так Сара повиновалась ему, называя господином. Вы дети ее. Делает то же самое. Ну, а дальше по контексту оно всегда по Писанию так. Здесь вот порядка 6 стихов в отношении, как должна была быть жена вести в семье, а дальше, чтобы как-то выровнять, Писание говорит, так же и вы, жены, повинуйтесь. Так же и вы, мужья, обращайтесь благоразумно с женами. Там заповеди идут женам, мужьям, потом детям. А вообще, обратите внимание, когда по Писанию вот везде, по Писанию везде наставления начинают мужьям или женам. Это для всех братьев. И для викторинщиков. По Писанию большинство наставлений идут, на первом месте стоят женам или мужьям. Это для размышления и для немножко понимания. Так вот здесь выражение «без слова приобретаемые были». Мы без слов свидетельствуем на Боге. Свидетельствуем на Боге, призывая людей к вере в Бога, или наоборот, соблазняя людей в вере в Бога и показывая им, чтобы они не верили. Хотим мы того или не хотим. Понимаете, что? Люди, зная, что мы верующие, значит, когда только узнают, они сильно наблюдают, сильно изучают, сильно даже так подсматриваем. И мы все до одного, чтобы мы понимали, хотим того или не хотим, без слов свидетельствуем, призывая окружающих верить в Бога, идти за Богом, или наоборот – даем им пример не верить в Бога, не идти за Богом, отказываться от Бога. Понимаете, что все мы делаем без слов. Именно без слов. И такое отношение свидетельствовать без слов, знаете, здесь написано, жены должны мужьям. Знаете, почему? Создателем семьи, основанием семьи, так, инициатива в создании семьи, конечно, должна быть от парня, от мужа. От парня должна. Он должен, как вам сказать, найти пути, варианты, как создавать семью, и первый проявить инициативу, и первый взять, как вам сказать, ответственность. Ответственность и разумно, правильно делать. И дальше. В семье должен, знаете, когда написано главою быть, это ответственность брать на себя, все проблемы брать на себя, все трудности брать на себя, все переживания, понимаете, находить пути и варианты решения. Понимаете, что? И он как бы в семье старший. И вот старшему жена должна свидетельствовать без слов. И отсюда я хочу перейти общий тезис по жизни. У нас всегда есть старшие.
старшие по возрасту. Вот всем старшим по возрасту мы свидетельствуем в первую очередь образом жизни, не словами, а только образом жизни. Старшим, знаете, скажем, кто учится в школе, кто учится в университете, учителям, дальше лекторам в университете, преподавателям в университете, студентам мы свидетельствуем образом жизни. Дальше все, кто мы работаем, и работодателям, начальникам, которые старше нас по должности, по званию, по обязанности, по ответственности, всем нашим начальникам на работе мы свидетельствуем без слов. Ну, дальше всем родственникам, которые старше нас, ну, неважно по какой линии, по возрасту или по родственным каким-то отношениям, мы свидетельствуем, но без слов, образом жизни. Еще сегодня, знаете, разное есть разделение в жизни, и люди делятся по отношению к богатству. Есть более богатые, более бедные, так сказать, хотя, знаете, в нашей стране социальная справедливость, но все равно такое есть, так сказать, между людьми. И вот всем людям, которые богаче по материальному состоянию, мы можем свидетельствовать только образом жизни, потому что человек более богатый, он более бедных, относится так, скептически или обычно с определенным таким отношением. Поэтому мы понимаем, что значит, есть разные категории людей, значит, которые старше нас. Я уже перечислил, и другие могут быть отношения. Допустим, во время службы в армии, значит, все солдаты и офицеры, но старшим себя по званию, по должности, тоже могут свидетельствовать, и свидетельство происходит без слов, образом жизни. А уже словами происходит, когда более старший будет спрашивать и задавать вопросы. И посчитает. Знаете, я когда служил в армии, у меня было, знаете, несколько офицеров, которые, наблюдая, изучая, а потом какие-то моменты жизни, они приходили ко мне как к равному советоваться или спрашивать что-то, и задавать вопросы о Боге, такие вопросы, которым им нельзя было задавать как соответствующим должностям. Но это надо приобрести уважение, именно уважение, и засвидетельствовать без слов. Так вот, я здесь перечислил, что где мы именно можем свидетельствовать только образом жизни. Вот. А дальше, когда здесь сказано без слов, то обычно как мы свидетельствуем словами? Мы словами свидетельствуем, самое простое, самое легкое раньше в нашей стране. Знаете, как было? Раздача Евангелия Библии. Евангелий – это свидетельство или нет? Но это было свидетельством, знаете, наверное, там с 89-го года, и до 2-3 года. Когда люди были, которые жаждали найти Евангелие и почитать, и у них еще не было. А через 2-3 года все люди, которые желающие быть Евангелием читать, они приобрели и начали. И это уже перестало быть свидетельством. Хотя вот тот период времени, я сказал, когда, знаете, было время, в нашей стране была запрещена Библия, и была большая редкость, и сразу были люди, которые жаждали. И это было свидетельством. Это было легким свидетельством, очень простым, и, знаете, в то время эффективным, и, как вам сказать, большой эффект был. Понимаете, большой эффект. Вот. Я знаю, что я брал дипломат утром, когда выходил из дома, накладывал этих маленьких карманных Новых Заветов, там было штук 20, 30, 40, когда приходил, дипломат был пустой. И все жаждали.
Ну, понимаете, прошло 2-3 года, и это кончилось свидетельство. Это кончилось свидетельство. Почему? Ну, понимаете, сегодня множество есть людей, где стоят Библии, по несколько Библий, и раздали, и никто не читает. Понимаете, что? Ну, другое свидетельство, наверное, такое же простое, когда мы приглашаем. Понимаете, это очень простое свидетельство. Понимаете, что? Ну, оно сегодня тоже не имеет эффекта. Понимаете, что когда, знаете, богослужение или собрание, в Минске было, наша баптистская церковь была одна, сейчас около 20 зарегистрированных, и примерно так же по всем конфессиям. По всем конфессиям, и сегодня это не редкость, и вся информация в интернете, кто интересуется, и поэтому приглашение точно так же неэффективно. Знаете, вот, свидетельство на самом деле, вот когда здесь говорите свидетельство без слов, это, нельзя человека убеждать, верь, что в Бога, нельзя доказывать, нельзя проповедовать, нельзя учить. Вот что. Когда без слов приобретаемый, то есть это не значит вообще молчать и только молчать, но нельзя говорить на темы такие, как мы привыкли приглашать, призывать, учить о вере, учить о правильной вере, назидать, наставлять. И такого нельзя, понимаете, что? А вообще здесь не имеется в виду, что я должен молчать, и только молчать, и единственно молчать. Понимаете? Надо говорить, только не грешить. Но говорить, обычные темы, или тот диалог, или тот уровень, я не знаю, как вам сказать, речи, направление лексика разговора, которое бывает с этим человеком, но не грешить. Вот о чем здесь без слов приобретаем, без слов евангелизации, научения, наставления, призыва в вере. Понимаете, что? Скажем, если мы человека приглашаем 1 раз, 2 раз, 3, на каком случае человек начинает раздражаться? На 2-м, 3-м, 4-м. Начинает уже раздражаться. Все. 1 раз можно сказать. 1 раз можно. Понимаете? 2 раз. А дальше начинает человек раздражаться. Чтобы это мы понимали, все уже, нельзя больше это говорить. Надо уже, понимаете, что-то искать говорить. Сильно искать говорить. Совершенно с другой стороны говорить и так далее. Вот это имеется без слов приобретаемые. И когда человек какой-то грешит, то мы можем обличить 1 раз сказать. А дальше, если 2-й, 3-й раз будем говорить, будет война. Поэтому, Христос поэтому перешел на притчи. То есть Он говорит те же самые обличения, но не прямо, а притчами. Знаете, притчами, что с одной стороны на притчу объявить Христу войну, нету за что. Понимаете, а с другой стороны, разумные, ищущие Бога, думают, и что-то в них в сердцах происходит, а кто против Бога, не могут против Него выступить. Христос таким образом, допустим, если вообще по Писанию Бог Отец часто такие обличения, призывы, вопросы задавал. Вопросы задавал и на этом оставлял. И Адаму, и Кавину, и дальше всем людям. Это один тоже метод, который мы как-то можем... Но это же надо найти какой-то вопрос и так далее. Значит, без слов. Я здесь сказал, остановились. А дальше написано, когда увидит ваше чистое, богобоязненное житье. Чистое. Что это значит? Не грешить. Так вот, чтобы свидетельствовать без слов, это не грешить. Вот первое, не грешить. И везде, где мы учимся, работаем, живем, соседи, не грешить. Это легко это или трудно это? Это легкая задача или самая трудная задача? Это на самом деле самая трудная задача.
Легко выучить, пройти какую-то программу, как свидетельствовать. Там от сердца к сердцу есть, и есть еще, наверное, 4 духовных закона когда-то была программа, так сказать, ее все изучали. Есть «Римский путь» программа. То есть это разработанные программы, методики, правильные, кстати, и их надо иметь. Но как свидетельствовать незнакомому человеку через слова? А без слов не грешить. Но это на самом деле, не так просто. Понимаете, и от того, насколько мы, понимаете, не грешим, и насколько мы не грешим. Но если так подойти очень точно по Писанию, не грешить, это 613 заповедей выполнять. Понимаете, все заповеди библейские выполнять, и даже и так далее. Вот все не грешить. Ну и все мы очень разные, очень по-разному мы ведем, и знаете, и люди наблюдают, и люди проверяют, и люди будут убеждаться, и люди будут говорить, этот человек верующий, этот человек неверующий. Как? Оценивая, насколько мы грешим или не грешим. Так вот, без слов главное, самое важное – это не грешить. Побеждать грехи и наблюдать, чтобы не грешить. И вот это по контексту здесь, и это по жизни правильно, потому что здесь написано, когда увидит ваша чистая, вот первая чистая, безгрешная жизнь, не грешит, скажем, делами, не грешит словами, не грешить в совести. Еще такое понятие, это, наверное, очень более сложно. Знаете, что больше оценивает наши грехи словами или делами. То есть тут проще, а не грешить еще, знаете, жить по совести. Но это, знаете, наверное, всем нам молиться, что дай, Господи Боже, жить и работать по совести. И есть времена, когда это легче делать, и есть времена, когда становится сложнее. И не знаю, может, будут времена, когда невозможно будет делать. Потому что если человек начнет просто даже жить по совести, чуть не смертная казнь будет. Я думаю, что так будет во время Антихриста, когда совершенно нельзя будет жить по совести, а должен жить по тому учению, которое будет предложено Антихристом. И, соответственно, по этому учению и мыслить, и поддерживать, и всякий, кто не будет соглашаться с этим учением, будет убиваем. Знаете, это очень просто сегодня сделать. Значит, искусственный интеллект может сегодня вычислить каждого из нас, что мы думаем. Изучив наши телефонные разговоры, понимаете, по любому вопросу, что мы думаем. И так будет, наверное, один из путей, как будет каждый убиваем, кто не будет поклоняться Антихристу. И искусственный интеллект изучит все наши телефонные разговоры, и по телефонным разговорам будет понимать, что мы думаем по всем вопросам. К этому идет. Хорошо, так вот первое – не грешить. По крайней мере, победить. Знаете что? Победить всякие зависимости. В том числе зависимость телефонную, компьютерную и зависимость от игромании. Это грех или нет, зависимость? Грех. Грех. И сегодня мы все до одного проверяемся, испытываемся, понимаете, в зависимости от, так сказать, этих всех систем. Понимаете? И что на первом месте? Или на первом месте, прежде всего, встаем, и у нас молитва, или берем телефон и проверяем, и идем в сеть. Все равно на первом месте должна быть молитва. Должна быть молитва, а не телефон. И поэтому люди оценивают нас. Смотрите, кто у нас на первом месте, Бог или телефон? Или сети? Значит, вот.
Ну и здесь я, знаете, скажу, и выпивка немножко, и праздность, и леность, и любой грех. Но грехи такие: леность, праздность, пустословие, смехотворство, уровень шуток, понимаете, это все оценивается. И оценивается, верующий или неверующий. И уважительное или неуважительное отношение ко всем людям, так сказать, и старшим, и коллегам, и так далее. И вот поэтому всему. И вот свидетельство без слов – это первое – не грешить. Дальше по контексту богобоязненное житье. Вот богобоязненное житье, вот что это такое? Или как оно видно в нас или не видно в нас? Заповедь по Новому Завету: со страхом и трепетом совершайте спасение. Спасение надо совершать. Знаете, сегодня очень сильно все конфессии разделились. Кто сегодня совершает спасение? Скажем, православные не верят в спасение, но совершают спасение. Протестанты в большинстве случаев верят во спасение, но не совершают спасение. Понимаете? И, как вам сказать, и та крайность, и та крайность. И то неправильно, и то неправильно. Правильно верить в спасение, которое уже есть, и я уже имею жизнь вечную, как протестанты, и совершать спасение со страхом и трепетом по заповеди Божией, или можно наблюдать сегодня у православных, простых, обычных, готов сказать, может, слабых верующих, но совершать спасение. Такой комплекс по Писанию. И вот неверующие наблюдают над нами, совершаем мы спасение или нет. И знаете, когда у нас был пост и молитва, один из братьев реплику бросил такой, у нас рассуждения были, как узнать, что мы верующие или нет. А он реплику бросил: до первого обеда. Почему? Он вроде шутку сказал, так, до первого обеда. Вот первый обед, когда мы где-то учимся, работаем, как мы, будем молиться или не будем молиться? Будем молиться тайно, скрыто, или будем молиться наоборот? Наоборот. Но надо силу иметь, мудрость. И надо, если, допустим, молиться... я был и воспитывался из становления, когда вера в Бога только критиковалась, отвергалась и порицалась. Сегодня это нормально. Если человек делает правильно, будет отношение хорошее. Если человек что-то делает боязливо, тайно или неразумно, будут какие-то шутки. Но на самом деле, дай Бог силы, когда мы бываем в новом коллективе, бываем на новом месте, новые люди, незнакомые люди, как-то с этими людьми переговорить и сказать, что я привык, или сказать, что я верующий, привык, и обычно перед едой, за еду помолюсь. Можно, я помолюсь. Или как-то так, предупредить, разговаривать. И лучше помолиться вслух, и лучше и за того человека, или за тех людей, которые есть. Хотя здесь, знаете что, кто-то может сделать это свободно, а кому-то будет сделать очень сложно, трудно и тяжело. Почему? А он там несколько дней назад, или его помнят. Знаете, в Писании помнили, допустим, Саула, и Бог ему сказал, помня его прежние дела, грехи, что твое свидетельство не примут в Иерусалиме. Иди до края земли, там, где тебя не знают. Поэтому иногда, дай силы все равно, какие бы у нас ни были дела, говорить, что я верующий, но опять же, завтра и последующие дни надо подкрепить свою веру соответствующими делами. Когда человек будет позволять какие-то грехи, какие-то отступления и так вести, конечно, будет, как вам сказать, будет хуже, чем если бы он молчал, к сожалению, или к стыду и так далее.
Так вот, богобоязненность – это какой-то образ жизни, знаете, такой, который люди будут оценивать. Человек совершает спасение, человек борется с грехами, человек отмечает, в нашей культуре, это надо отмечать какие-то христианские праздники, каким-то таким особым почтением, уважением и так далее. В православии сильно разработано это, так сказать, все праздники. Конечно, там есть перебор, но все равно все дни почтения, знаете, Рождество, Пасха и прочее, надо отмечать. Понимаете, надо отмечать ради детей, надо отмечать. Хорошо. Так вот, без слов. Первое – это не грешить. Чистая жизнь. Второе – со страхом и трепетом совершать спасение. А дальше по контексту. 3 стих, 1 Петра 3:3. «Да будет украшением вашим не внешнее плетение волос, не золотые уборы или нарядность в одежде, но сокровенный сердце человек в нетленной красоте, кроткого и молчаливого духа, что драгоценно перед Богом». Да будет украшением вашим. Понимаете, вот для личного свидетельства без слов относится это? Точно относится. Вот сегодня все люди в каком положении? Хотят поставить себя, доказать себя, отметить свое какое-то превосходство, какое-то достоинство, какие положения. Чем? А кто чем? Но сегодня очень много людей, знаете, как вам сказать, одежда и украшением. Одежда и украшением. Понимаете, дальше по Писанию, чтобы мы понимали. По Писанию для сестер, для женщин поставлено на первое, чтобы была красота. Но какая красота? Красота, которая на земле и которая войдет в вечность. И большинство людей сегодня, верующих, променяли красоту, которая войдет на небо и которую Бог отмечает, и люди разумные отмечают и понимают, на красоту временную, проходящую. Временная проходящая красота сколько лет? Победители на конкурсах красоты. Каждый год новые победители. А почему новые? А старая победительница может опять несколько лет? Не может. Почему? Проходит красота. А в жизни, 10-20 лет проходит, и все, и красоты нету, и кончается красота, и все кончается. А трагедии в жизни у красивых больше, чем, как говорится, менее красивых. Чем человек, женщина, девушка более красивая, соответственно, надо более скромнее, тише, как вам сказать, больше бороться с гордостью, больше бороться с искушениями, больше бороться с грехами. Тогда жизнь будет у нее, как у обычных людей. А насколько она красивее по жизни, чем обычные все, настолько страданий, скорбей, горя, слез и бед в ее жизни будет больше. И так во всем. Во всем, во всем. Насколько человек талантливее, неважно какой талант. Соответственно, ему нужно бороться с гордостью, с властью, не согрешить, пользуясь своим талантом. И вот здесь, как вам сказать, знаете, сегодня люди не хотят доказывать свое какое-то утверждение через образование, через знание, через трудолюбие. А знаете как? Молодежь. Через одежду. Одежду. Понимаете? И сколько такое утверждение? Через одежду это же мелочь. Это, как говорится, это, как вам сказать, одел сегодня, на его посмотрели, как-то отметили. А кто отметил? Такие же, как и он. Пустые, праздные, бесценные. Понимаете? И вот этот ценз уровня ниже, ниже и ниже. И чтобы мы понимали, да будет украшением вашим, опять же мы говорим, чтобы свидетельствовать по Писанию, все люди будут оценивать, насколько человек украшает себя. Понимаете, сегодня
мужчины начинают украшать себя и одевают женские украшения. Это позор и мерзость перед Богом. По Писанию мужчина должен быть сильным. И написано: юноши вы сильны. И Бог хочет, вот как Бог сильный, как Христос сильный, чтобы все братья, мужчины были сильные. Сильные в Слове Божие, сильные в вере, сильные в работе, сильные в терпении, сильные выносливые. И это Бог отмечает и ставит такую задачу мужчинам, и это войдет на небо. А женщины, чтобы были красивые. А когда мужчина украшает себя и гонится за одеждой, за украшениями, мерзость это. И сегодня мужчины размениваются на это и теряют, так сказать, то главное, знаете, за что, в общем-то, Бог уважает мужчину, если он сильный. А все мы уважаем таких или нет? А женщины уважают или нет? Нормально уважают. Уважают и ценят, и это нормально. А дальше, чтобы мы понимали, когда написано: будет украшением вашим не внешнее плетение волос, не золотые наряды или нарядность в одежде. Вот здесь прически, украшения, одежда. В равной мере, чтобы вы понимали, как вам сказать, любые украшения, любые украшения, понимаете, они будут несовместимы, чтобы свидетельствовать о Боге. Все равно, понимаете, почему? Есть грех, который мы не считаем грехом. Дружба с миром. Дружба с миром. И вот дружба с миром в мире становится модно что-то, одежда, украшения, прически. Так? И человек гонится за этой модой и подражает этой моде. По Писанию, вот здесь, он не будет свидетельствовать о Боге, не сможет свидетельствовать о Боге без слов. Свидетельствовать о Боге без слов может другая позиция, когда человек, как говорится, ставит задачу, чтобы одеждой не соблазнять, не обольщать, не увлекать, и это не было предметом жизни. Не было предметом жизни, как вам сказать, за этим гнаться, это ценить. Я, знаете, наблюдал вначале, когда я видел первых американцев, и которые, я понимал, что они при больших должностях и деньгах, а одеты, как говорится, вот джинсы и все. И каждый день одинаково. И одеты хуже бедных славян. Намного хуже и скромнее. Вначале удивляло. Понимаете, почему? И это большинство людей, которые очень богаты. И я видел некоторых, что они, может, даже были небрежны. Но он жил совсем другими ценностями. Ему это не представляло предмет жизни. А сегодня в молодежи вот предмет ценностей, предмет жизни, модную одежду, а дальше прически. Понимаете? И когда человек этим живет, у него нету Бога на первом месте, нету заповеди Божией, нету исследования Писания, нету духовной жизни. И не будет. Потому что, знаете, разум же, он же ограничен, чем-то заполнено. Заполнить, как говорится, чтобы жить модой, дружбой с миром и жить какими-то интересами Писания, откровения Писания, не получится, несовместимо. Так, понимаете, написано так. Так вот, скажем, в одежде, украшениях, прическах, уборах, понимаете что? Это все сегодня дружба с миром. Дай Бог всем победить. Всем победить. И я здесь хочу сказать, любая мода, любая, понимаете, в этом всем должна быть простота в жизни и думать вот о чем. В одежде, чтобы не согрешить. Тенденция сегодня всей женской одежды какая? Обнажать женское тело. Раз. Второе. Тенденция сегодня всей жизни в мире – блуд, сексуальные отношения.
развитие этих отношениях. И вся мода одежды направлена на это. И все, ну знаете, если где-то кинофестиваль, самые большие кинофестивали, и те, которые создают моду, мода такая, чтобы вызывать у человека блудливые сексуальные мысли и чувства. И на это направлена мода. Понимаете? Если гнаться за моду, только это. Понимаете, что? А верующим, наоборот, надо моду. Чтобы мода была скромность и стыдливость. Вот стыдливость мы забыли, что такое. А у Писания есть. И это нормально и правильно. И это войдет в Царствие Божие. И это будет свидетельствовать о Боге. Ну, еще мне хочется сказать. Обнажение, чтобы вызывать блуд. Понимаете, что? Ну, и наверное, здесь еще так нужно. Мы видим в Писании, знаете, ладно, примеры такие. Вот самый обнаженный человек, кто был? Гадаринский бесноватый. Он вообще обнаженный. И чтобы мы понимали, что обнаженность – это действие сегодня вот той силы, какая сила привела этого гадаринского бесноватого в такое состояние. Бесы, которые были в нем и были вокруг. Когда Христос его освободил от бесов, он одел одежду, нормальную одежду. И сегодня, когда гнаться за модой, то, знаете, где-то будет вот человек идти в сторону гадаринского бесноватого. И беснование будет приходить такое. И здесь я, знаете, хочу сказать, что все, и маникюр, и педикюр, и любые украшения, они, понимаете, что будут тормозить наше свидетельство. Понимаете, я понимаю, что это можно вызвать совершенно противоположную реакцию, а я имею свободу во Христе, а я имею право. Понимаете, все так. Но те, которые имеют свободу во Христе, знаете, а почему бы им не порассуждать? А их молитва услышана или нет, когда молятся об исцелении и об каких-то еще случаях? Понимаете, и те, которые говорят, а я буду без платочков, почему бы они не порассуждали, а ангелы их спасают или нет? И когда мы возьмем вот этот аспект жизни, понимаете, что ангелы спасают или нет? Я когда однажды начал сам себе, я думал сказать в одном месте, ну как ангелы меня спасают. Я вначале думал сказать 2 случая, а потом начал вспоминать всю жизнь. Я нашел где-то до 10 случаев, которые я сам о себе понимаю, что если бы ангелы не спаслись, меня бы не было в живых. Но платочки не для людей. Хотите, чтобы ангелы вас спасали? Хотя скажут, ангелы что знают? Верующие или неверующие? Да, все знают. Но есть для них условия. Могут они спасать или не могут? Так сегодня множество у нас рассуждений верующих, чтобы, как говорится, знаете, как сказать, вот свидетельство неверующим, знаете, это надо победить дружбу с миром, победить все украшения, всю моду, всю ту внешнюю красоту и украшать, и ценить, чтобы как через одежду была скромность, стыдливость, целомудренность. И через все украшения вот в эту сторону идти. И думать вот о чем. А на наши молитвы Бог отвечает или нет? Ангелы нас защищают или нет? А наших детей ангелы защитят или нет и спасут? И когда дети наши, как вам сказать, насколько победят блуд и развращение сегодня, насколько победят гомосексуализм или нет? А где оно начинается? Оно начинается, мы дружим с миром или нет? И мы приняли дух мира или нет? Хорошо, надо нам сейчас, знаете, подойти к молитве. Знаете что? И, наверное, еще одно сильно будет свидетельствовать и будут оценивать, мы верующие или нет. Знаете что?
отношение к деньгам. Ну, я так скажу, отношение к деньгам и, наверное, оптимизм в жизни и радость в жизни. Сегодня, знаете, весь мир что делает? Осуждает и критикует. Кого? Всех. И все. И всем недовольны. Свидетельствует вот проявление веры, ну, я так скажем, проявление, имея пропитание и одежду, будем довольны. 1 Тимофею 6:8. Желающие обогащаться впадают в искушение в сеть. Вот люди будут оценивать, мы верующие или нет, наши отношения. Мы гонимся за деньгами или не гонимся за деньгами? И сильно-сильно будут оценивать. Почему? Ну, сегодня все гонятся. А зачем надо гнаться? Вот смотрите, какой верующие жить, как странники и пришельцы. Вот жил Авраам, хотя у него было много денег, но он за деньгами не гнался. Он не гнался. Лот был беднее, но он гнался. И вот конец. Все, кто люди гонятся за деньгами, они останутся как Лот. Верующий человек – жизнь странника и пришельца. Быть довольными, знаете, жизнью, страной, президентом, правительством, работодателем, церковью, друзьями, быть довольными. Есть на что обижаться, есть на что желать лучшего, но все равно работать в этих направлениях, но быть довольными. Понимаете, что? А дух мира – критиковать, осуждать, обвинять, бежать. Понимаете, не бежать, а ожидать Христа. Здесь, сегодня, сейчас. И победить. Туда, где побежал Авраам в Египет, легче было или труднее? Труднее было. Везде, когда мы, бежать от греха, но бежать в другую землю, в другую территорию, в другую, очень-очень опасно и обычно. Вот. Так мы сейчас поговорили. Знаете, поговорили, свидетельствовать без слов. Хотим мы того или нет, мы все свидетельствуем и будем свидетельствовать. Свидетельствовать без слов. Не грешить. Со страхом и трепетом идти за Богом. Побеждать дух мира в одежде, в украшениях, в моде, философии жизни, отношения о деньгах. Во всем побеждать. И это будут оценивать. Ну и сейчас мы будем молиться. Дай Бог помощь.